Стих, да. Сам слова. <связывая> ну, сегодня очень тяжело нам было вскрывать такую оборону Кисиль <связывая> в первом тайме. Сказал, как их растянуть, если у них 8 человек в защите. Ну, я ни в коем образом не упрекаю нефтяник, Они играли так, как им надо было играть. В принципе, такая тактика приносила им достаточно долго комфортную игру и с киевским «Динамо». Сегодня я тоже не отказался от такого. Но, как и с Киевским Динамо, сегодня не пропустили со стандарта. В принципе, мы достаточно моментов имели, особенно в первом тайме. Во втором тайме у нас выход нам мне сказали, там ни игры не было. Ну, хоть такое. Я чем удовлетворен, так это отношение футболистов. Потому что все-таки первое место немножко давлеет об нами. И ребята хотят выполнить задачу. И, наверное, это немножко сковывает в действиях. Но по отношению, по работе, по контролю мяча, по самодаче, по борьбе претензий никому нет. Вопросы будут? Сегодня в паре Ворским центральным защитником вышел Непляк. С Вакули... Вакулинка не было в заявке. В чем причина? Небольшое повреждение Вакулинка получил еще в прошлой игре. Вы наверное, знаете, что мы его заменили за несколько минут до конца. Поэтому мы решили поберечь своего основного защитника. Поэтому сегодня вышел Неплях. У нас была дилемма Неплях, Новотрясов, но решили отдать все-таки вообще Ливановому игроку. Поэтому у нас изменения вынуждены. Теперь пропускает и Кольцов, ну, Наконец-то на Роже дебютирует в нашей команде. То, что сейчас, видите, с таким остервенением с нами все играют, что некогда выпустить парня, чтобы он не испугался, он испугается, а опять Сенегалу свалит. Поэтому, ну, сейчас уже некуда деваться, придется его пускать, поэтому еще раз могу сказать, мы сегодня не уступили нефтянику в желании в борьбе, а это самое важное с такими командами, как команда из Ахмед. Александр Владимирович, сегодня у вас в команде именинник, 51 год тренер вратарей. Всегда говорится, ну, сегодня хороший подарок сделала вся команда. Это для него, наверное, самый главный подарок. А скажите, вообще вот нет таких что если вот, именинник плохо будет складываться да? Никак не если, совлело, ситуации... если по вратарям значит неплохо складывается игра да. а если другое да, знаете да. Вы, вы не хуже меня знаете что спортсмены в принципе люди своеверные хотя с другой стороны есть такая поводка да? кто видит кто верит в приметы тот не верит в бог ну мы стараемся как бы придерживаться есть определенные законы коллектива сегодня мы перед игрой поздравили Владимир Анатольевича да, перед игрой хороший подарок ребята сделали, но дело даже не в этом, самый лучший подарок для Макаренко, да и прочим, для нас всех это будет выход примерлив. Поэтому я думаю, что, знаете, мы работаем на будущее, хотя вы видите каждую игру нам все тяжелее и тяжелее. Так отчаянно сегодня, опять-таки, я не думал, что так получится. Ну, ахтырка сегодня мы просто... Гладиаторы да, вышли на своего... Опытная команда, сыгранная команда. Команда играет э, достаточно сейчас новаторская, хотя, какая новаторская, э, вся эта тактика с тремя центральными защитниками это хорошо забытая страх. Не так давно я сам работал в Донецком металлурге, мы выиграли бронзу именно с такой тактикой, с тремя центральными защитниками. Володя Эксманицкий в том числе был у нас. Поэтому Чечер, Слава, Юзела выиграли. То есть это не, тут в принципе ничего нового. Но еще раз вы помните, наверное, Маурини сказал, да? Любая тактика хороша, та, которая приносит результат. Хоть три защитника, хоть восемь защитников. Главное добиваться того, что ты хочешь. А Александр Владимирович, прокомментируйте, а что, что ты так? Спешишь куда или что? пожалуйста, игру Константина Ярошенко. С трибуны показалось, что он усилил игру Ну, Если будет Ярошенко нашу игру ослаблять, то зачем нам тогда приглашать такого футболиста? Футболист с колоссальным опытом, футболист поигравший, футболист с невероятной для нашей, по крайней мере, команды техникой, с видением поля и с футбольным интеллектом может быть не совсем еще готов так отрабатывать, но тем не менее, вы видите, когда команде тяжело, он выходит и придерживает мяч, отдает а передачи, в принципе, тем, как играет Костя, я доволен. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо еще ну, раз. Хорошо, хорошо. Ну,